Добрый день. Bonjour. Мы продолжаем наше изучение Ламрима, большого руководства к этапу пути к пробуждению. Donc, bonjour, nous continuons donc l'étude du Lamrim qui sont le traité des étapes qui mènent à l'éveil, des voies. Мы рассматриваем часть пути, которая является общей с малой личностью. Это ее, опять же, начальный этап. Здесь это рассмотрение размышлений о смерти и непостоянстве. Et donc, en ce moment, nous sommes en train d'étudier une partie qui est celle qui est commune, qui étudie le chemin commun avec les personnes d'envergure spirituelle inférieure. Et cette partie-là porte précisément sur la pleine conscience de la mort et sur l'impermanence. Из 4 пунктов, то есть вред или почему вред не размышления о смерти или почему вредно не размышлять о смерти. Второе – это польза размышлений о смерти или польза освоения памятования о смерти. Третье – это мера. И четвертое – это, собственно, как развивается это памятование. То есть сначала, почему это вредно, второе, то, что мы сегодня будем рассматривать, почему это полезно, чем это полезно. Третье, это как понять, что мы уже в какой-то достаточной мере развили это памятование. И четвертое, собственно, как это делается. Donc, dans cette partie, il y a 4 sous-parties. La première, elle traite des désavantages de ne pas cultiver la pleine conscience de la mort. Pourquoi est-ce que c'est néfaste de ne pas cultiver cette pleine conscience de la mort? La deuxième, c'est au contraire les avantages de cultiver cette pleine conscience de la mort. La troisième sous-partie traite du fait comment faut-il comment faut-il prendre conscience de cette idée de la pleine conscience de la mort, et en fait, comment, à la fin, la quatrième sous-partie est la méthode, comment faire pour véritablement cultiver cette pleine conscience de la mort. Donc aujourd'hui, la dernière fois, nous avons vu pourquoi c'est un désavantage de ne pas cultiver cette pleine conscience de la mort. Et aujourd'hui, nous allons au contraire voir quels sont les avantages de cultiver cette pleine conscience, qui après seront suivis sur comment véritablement, quelle sorte de pleine conscience il faudra cultiver, et la quatrième étant sur le comment ou la méthode. И здесь под памятованием о смерти подразумевается не деструктивное ощущение того, что все бессмысленно, все пагубно, и ничего делать не буду просто лежать и ждать смерти или что-то в этом роде. Здесь наоборот конструктивно. Именно памятование о смерти, понимание того, что смерть является неотъемлемой частью нашей жизни, должно приводить к активности, потому что мы отсекаем все неважное и прилагаем все усилия, направляем все свое внимание на то, что действительно нам необходимо. Et en fait, ici, ce qu'il faut avoir à l'esprit, c'est que cette idée de la mort, elle ne doit pas être vue comme quelque chose de négatif ou de destructif. Au contraire, ça signifie pas qu'il faut tout à coup cesser de s'allonger et puis attendre que la mort arrive. C'est pas du tout ça. Au contraire, c'est quelque chose qu'on doit voir d'une manière extrêmement
constructif. Et cette idée de la mort, il faut se rendre compte c'est une partie inhérente de notre vie. On ne peut pas la détacher de cette vie. Et il faut au contraire avoir une attitude tout à fait active, proactive, parce qu'en fait, il faut au contraire, grâce au fait que cette idée va nous accompagner, il faut se détacher de tout ce qui n'est pas important, de ce qui présente peu d'importance, et il faut se concentrer et utiliser toutes nos forces, toute notre énergie sur ce qui est véritablement indispensable. Так, по тексту, подпункт Б, польза освоения, памятования о смерти. Когда зарождается подлинное памятование о смерти, например, если твердо убедишься, что сегодня-завтра умрешь, приходит осознавание, что помимо собственных малых познаний в дхарме, не имеет значения ни друзья, ни вещи, ни прочее. И тогда пропадает влечение к ним. On reprend dans le texte, c'est la sous-partie B, donc les avantages de cultiver, donc de cultiver ce souvenir de la mort. Et donc Tsongkhapa écrit, lorsque la pensée de la mort s'éveille en vous de manière spontanée, lorsque vous êtes profondément convaincu que vous pouvez mourir à tout moment, alors vous prenez véritablement conscience du fait qu'à part nos propres maigres connaissances du Dharma, ni les amis, ni les possessions et autres n'ont aucune importance. Et de par là même, vous perdrez tout intérêt pour ces derniers. Забыл в прошлый раз, на прошлой неделе, в цитате из Чатохшатаки, Чатохставы, из 400-ной, там вот это 4-й стишек. Если спят спокойно те, кто во власти князя смерти, властелина трех миров, действующего самолично, не при помощи других, разве может быть что хуже? В этом четверостишии, как бы, что важно, приводится 3 характерных качества смерти, князя смерти. Это, конечно же, персонификация, просто персонификация естественного процесса, то есть придание ему какой-то личностной оболочки, на самом деле, которая это просто процесс умирания. Но для осмысления иногда бывает полезно придать ему какой-то, как-то персонифицировать ему, придать ему какой-то облик. И здесь этот облик дается, и даются 3 его характерные черты. Словами «Властелин трех миров» — это раз. Действующий самолично — 2. И не при помощи других. Это 3 качества. Какой? То, что он властелин трех миров, да. Действует сам, самостоятельно, по собственному решению, и действует без посредников. Сам же исполняет это действие. То есть он делает это по собственному решению, по собственному желанию, и делает это своими руками, осуществляет. Под властелином трех миров имеется в виду, что ни на земле, ни под землей, ни в воздухе от него невозможно скрыться. Это как если человек нарушил законы какого-то небольшого региона, ну, или какой-то отдельной страны, он может скрыться в соседней стране.
Но если человека преследует уже не региональная полиция, а Интерпол, так скажем, тогда за ним его будут преследовать по всем регионам. Таким же образом, и «Властелин смерти» он не является хозяином какого-то отдельного небольшого удела, надела княжества, а является всеохватывающим властелином всех трех миров. Вот это первое качество. Хорошо. Et donc, simplement, la dernière fois, avant de passer à cette partie-là, il y avait dans les 400 stances d'Aryadeva, on a lu ce quatrain que je vais relire, et après il y a l'explication de la Matengone. Donc, il était dit, dans les 400 stances d'Aryadeva, il est dit: qu'y a-t-il de plus dangereux que de dormir tout à son aise quand on est l'esclave de la mort, qui règne sur les trois mondes et n'a d'autre maître que lui-même. Donc, ici, ce qu'il est important, c'est que dans ce quatrain, on voit quelles sont les qualités en fait, on voit comment on personnifie le Seigneur de la mort, comment est-ce qu'on personnifie finalement un processus la mort est un processus. Or, très souvent, on l'identifie sous le nom on va le personnifier et on va lui donner certaines qualités, mais parfois on se rend compte qu'il est utile de le personnifier, ce processus en lui donnant l'aspect du Seigneur de la mort. Et ici, dans ce quatrain, on nomme ces trois qualités. Les trois qualités, on les retrouve dans la phrase lorsqu'on dit la mort qui règne sur les trois mondes. Après, lorsqu'il est dit sa deuxième qualité est qu'il est maître, c'est lui-même qui décide de ce qu'il va faire et il fait les choses avec ses propres mains. Donc le fait qu'il règne sur les trois mondes, cela signifie que personne ne peut se dissimuler ou se cacher de la mort, du Seigneur de la mort. Par exemple, si l'on compare, si quelqu'un ne respecte pas la loi d'un pays donné, eh bien, il peut être poursuivi pour ne pas avoir payé une amende ou pour ne pas avoir respecté, pour avoir commis un délit. Il peut toujours se cacher dans un pays voisin. Mais par contre, si le délit qui a été commis est tellement grave, on va lui mettre l'Interpol aux trousses et finalement, il lui sera impossible de se cacher où que ce soit sur la surface de la terre. Et donc ici, le Seigneur de la mort qui règne sur les trois mondes, ça signifie qu'il est impossible de se cacher ou de se dissimuler de lui. Et ça, c'est la première de ses caractéristiques. А второе, действующее самолично, то есть по собственному усмотрению. То есть, как бы решение или приговор выносит он сам. Это не так, что кто-то над ним или кто-то над ним дает ему какие-то указания, а он их просто исполняет, не понимая зачем и почему. А это совершенно не так, он наоборот сам решает, что наступило время, он сам решает почему, зачем, как, и так как он действует по собственному усмотрению, то и как-то отговорить его от этого невозможно. Если бы он выполнял чью-то волю, которую он не понимал, тогда, может быть, и можно было как-то, может быть, какими-то взятками или посулами от него избавиться, но здесь это не так. Ну и, в принципе, третье качество, то, что он действует самолично, то есть он, опять же, не посылает кого-то, кого мы, опять же, могли бы запугать, уговорить, подкупить или еще что-то с ним сделать, а приходит и приводит в исполнение свой приговор своими собственными руками, без посредников. Поэтому, опять же,
убежать от него невозможно. То есть этим как бы подчеркивается неминуемость смерти. И ни убежать от него невозможно, ни избавиться как-то. Et ici, donc sa deuxième qualité, qui est celle que le Seigneur de la mort, et c'est lui-même qui décide de ses actes. C'est lui-même qui, personne ne lui dit quoi faire. C'est lui qui va décider quand et comment il va agir. Et comme c'est lui seul qui décide, il est impossible de lui faire changer d'avis. Il n'y a personne au-dessus de lui qui lui donne des ordres. C'est lui-même qui va décider du moment où et quand et comment il va agir. Et la troisième des caractéristiques, c'est le fait qu'il exécute en fait ses décisions lui-même. Et c'est pas qu'il envoie, il mandate personne. C'est lui seul qui va exécuter ses décisions, et donc il est impossible, de la même façon, il est impossible de l'éviter, il est impossible de se sauver. Et en fait, ici, on souligne une fois de plus à quel point la mort est inévitable, il est impossible d'y échapper. Elle arrivera, quoi qu'il en soit, et elle-même, elle seule décidera de quand et comment. Теперь вернемся к тому моменту, на котором прервались. То есть, благодаря размышлениям о смерти, мы приходим к пониманию, что в момент смерти ничто не имеет такой роли, как наши, пусть даже небольшие, познания в Дхарме. Et donc maintenant on revient au premier paragraphe auquel on s'est arrêté, qui énonce la pensée comme ce qui est important, c'est de comprendre qu'au moment de la mort, il n'y a rien qui puisse être important à part la seule chose qui a de l'importance, ce sont les maigres connaissances du Dharma que nous aurons pu accumuler. Дальше по тексту. Обычно при этом возникает естественное желание наделить смыслом остаток жизни, прибегая к даянию и тому подобному. Ведь когда осознаешь, что все старания ради богатства, почести, славы и прочих мирских вещей, подобные поднятой ветром микине, шелухе, лишены смысла и обманчивы, отвращаешься от дурного и с постоянным преданным усердием накапливаешь такие добрые деяния, как обращение к прибежищу и нравственности. Таким образом, или так, наделяя священным смыслом тело и прочее, то есть смыслом своего рождения, не содержащие сути, сам восходишь к святому состоянию Будды и ведешь к нему существ. Поэтому что может быть значительнее памятования о смерти? Donc ici, on reprend dans le texte où il est écrit, donc d'ordinaire, donc le fait de se souvenir de cela entraîne un souhait spontané de remplir de sens le reste de sa vie en ayant recours à la générosité, etc. En effet, lorsque l'on prend conscience que toutes les souffrances que l'on peut endurer pour acquérir des richesses, des honneurs, la célébrité et autres choses mondaines sont semblables à la balle emportée par le vent, vides de sens et trompeuses, alors on se détourne des actions non vertueuses et avec une assiduité et une détermination permanente, on s'engage dans des actions vertueuses comme la prise de refuge et la conduite éthique. Ainsi, votre corps et autres vous apparaît comme empli de sens sous la forme d'un joyau qui, tout en n'ayant pas d'essence réelle, vous permet, pour gravir les échelons jusqu'aux états supérieurs de l'éveil et d'y amener des autres êtres. Par conséquent, que peut-il y avoir de plus important que de se souvenir de la mort? То есть здесь
опять же, можно выделить то, что размышления о смерти создают в нас такой настрой, что мы перестаем отвлекаться на какие-то неважные вещи. Так же, как, например, то есть нас не интересуют уже какие-то приходящие вещи, так же, как хищника не интересует кучка сена перед ним. Et donc ici, qu'est-ce que cela signifie? Ça veut dire que lorsque l'on prend conscience de cela, on n'est plus, on est véritablement de l'intérieur, on n'est plus attiré par ce qui n'est pas important. On comprend quelles sont les choses auxquelles on doit prêter attention et on n'est plus attiré par ce qui n'est pas important. Comme un carnivore qui se retrouverait devant une botte de foin et qui ne serait pas du tout intéressé par cette botte de foin. То есть вначале памятование о смерти формирует в нас как бы новую сетку критериев того, что является важным, а что является не очень важным, на что следует направить все свое внимание, а на что можно не обращать его. На что направить больше усилий, а что не стоит этих усилий. Et en fait, au début, le fait de prendre conscience de la mort, ça va chambouler en fait notre perception des choses. Ça va créer en nous, on va avoir comme une nouvelle grille d'analyse sur ce qui est important et sur ce qui ne l'est pas. Et ça va complètement aussi changer notre manière de voir les choses, puisqu'on va décider quelles sont les choses pour lesquelles il faut mettre beaucoup d'énergie et quelles sont les choses qui au contraire ne sont pas dignes de cette énergie. В середине или в процессе нашей практики памятование о смерти также является как бы одним из стимуляторов этой практики, стимуляторов энтузиазма в практике. Ну, любых практик, в практике в общем. Дхарма. Да, я имею в виду. Будь это размышление, то же самое размышление о смерти, будет это размышление о страданиях, будет это размышление о карме, будет это размышление о 12-членной формуле зависимого возникновения, будет это размышление о 3 превосходных практиках и так далее. Et en fait, dans le processus de notre pratique du dharma, que ce soit cette idée de la mort, cette méditation sur la mort, elle nous stimule, elle va nous motiver. Et quelle que soit la pratique du dharma, que ce soit la réflexion sur le karma, que ce soit la réflexion sur la souffrance, la méditation sur les 3 joyaux ou autres, ça va avoir un effet stimulateur. Также размышления о смертности других существ приводит нас к развитию сострадания к ним, поддерживает нас в этом, как бы в тонусе, опять же, этого сострадания. А в конце, даже по достижении пробуждения, прошлое вот это размышление о смерти и желание избавить всех существ от смерти, окончательно избавить от умирания, опять же, заставляет нас трудиться на благо существ. Таким образом, получается, что размышление о смерти полезно не только в самом начале, как некоторые думают, но оно важно и в начале, и в середине, и в конце. То есть и как причина, и как процесс, и как результат. Et en fait, cette idée de la mort, lorsqu'on la cultive, lorsque l'on pense à la mort des autres êtres, ça va éveiller en nous un profond sentiment de compassion. Et cette idée de la mort, elle va nous permettre de développer encore plus cette compassion. Tout comme lorsque l'on va
atteindre, au moment d'atteindre l'éveil, cette idée de la mort, elle va aussi nous porter par le fait que l'on va vouloir délivrer tous les êtres de cette souffrance. Et donc cette idée de la mort, elle est importante, que ce soit au début, au milieu ou à la fin de la voie. Elle est importante aussi bien au moment, au niveau de la cause que du processus, et elle est également importante au moment du résultat. Как-то к Кадампинскому гише по имени Потопа пришел один генен, упасака, благочестивый мирянин, селянин, и спросил: у меня нет столько времени для практики, у меня нет таких возможностей, нет таких способностей, чтобы практиковать множество различных каких-то методов. Какую одну дхарму я мог бы избрать и сконцентрировать все свои усилия на ней одной, но так, чтобы это было наиболее эффективно, полезно? Такой вопрос он задал Потопе. Donc un jour, un upasaka, un laïc est venu voir le Kadampa Geshe Potopa, et il lui a demandé, il lui dit: écoutez, moi j'ai pas suffisamment de temps pour pratiquer, j'en ai pas la possibilité, j'ai pas cette compétence ni cette capacité, donc dites-moi, donnez-moi simplement quel est le dharma, quel est le seul point que je dois pratiquer, quel est le plus important, le plus efficace, qu'est-ce que je dois pratiquer? А Потопа, он опять же, ну, вот у нас Атиша восседает рядом старый. У него в Тибете было несколько учеников. Среди них наиболее известный это был Джом Томпа. Ну или Бром Томпа, или Джом Томпа. Наверное, Дром Томпа чаще. Да. Вот. И у Джом Томпы уже было, ну опять же, среди множества других учеников, 3, ну или высших сына, или 3 лучших сына, 3 вот этих учеников, один из которых и был, собственно, этот Потопа, Гише Потопа. То есть это ученик ученика Атиши. Et en fait, Potopa, donc là vous avez Atisha qui se trouve à droite de la Tara, de Tara verte, et donc Atisha, lorsqu'il se trouvait au Tibet, il a eu énormément de disciples, et parmi eux, il avait l'un de ses disciples était Dramtopa, et lui-même a eu beaucoup de disciples, et il y en avait 3 qui étaient comme ses disciples les plus proches, qu'on appelait aussi ses 3 fils. Parmi ces 3-là, l'un d'eux était le Geshe Potopa. Donc Potopa était finalement un disciple d'un disciple d'Atisha. И на вопрос этого генена Потопа отвечал: как единственная практика дхармы важнейшим является созерцание непостоянства и смерти. Et donc, Potopa répondit à cette personne que quelle est la pratique la plus importante
et unique du Dharma, c'est celle qui, c'est la méditation sur l'impermanence et sur la mort. Если ты будешь созерцать это непостоянство и смерть, эти непостоянства и смерти, то вначале они станут причиной, или это созерцание станет причиной вступления в дхарму. В середине оно станет условием, побуждающим практиковать дхарму. И в конце оно станет другом. Условием, побуждающим. Сначала причиной, потом условием. И в конце станет другом постижения всего общего смысла дхарматы. Et donc, il lui dit, il est important de méditer sur l'impermanence et sur la mort. Et au début, cette méditation sera, cette méditation sera la raison qui te permettra d'entrer dans le Dharma. Après, au milieu, ça va devenir la condition qui va te permettre de continuer ta pratique, qui va stimuler cette pratique. Et enfin, cette méditation sur l'impermanence et la mort deviendra l'ami qui te permettra d'atteindre d'atteindre la compréhension totale du sens du Dharmatu. Опять же, если ты будешь созерцать это непостоянство, то вначале это станет причиной того, что ты четко решишь, что является важным в этой жизни. В середине это станет условием того, что ты избавишься от всех предвзятостей, привязанностей. И в конце это станет другом, который приведет тебя в нирвану. Et si tu réfléchis, это о непостоянстве здесь, да? И о смерти. Ну, под непостоянством подразумевается ведь и смерть. Et donc si tu continues à méditer sur l'impermanence et sur la mort, au début, ça va être la raison qui te permettra de décider qu'est-ce qui est important dans cette vie et qu'est-ce qui ne l'est pas. В середине это станет условием того, что ты избавишься от привязанности ко всей сансаре. Первое, это ты решишь, поймешь, что является неважным. То есть причину того, что ты решишь, что является неважным в этой жизни, в середине это станет условием того, что ты поймешь, что является неважным вообще в сансаре, то есть избавишься от всех привязанностей к сансаре. И в конце это станет другом, который приведет, или спутником, который приведет тебя в нирвану, к которому ты придешь в нирвану. Et donc, au début, ça va être, comme j'ai dit, cette raison qui nous permettra cette méditation sur l'impermanence et la mort sera la raison qui nous permettra de décider de ce qui est important dans cette vie-ci. Après, au milieu, ça va être la condition selon laquelle qui nous permettra de nous débarrasser de tout attachement au samsara et à la fin, ça va devenir l'ami qui va nous accompagner jusqu'au nirvana. Опять же, если ты будешь созерцать это непостоянство, то вначале это станет причиной рождения веры, в середине это станет условием приложения усилий, то есть энтузиазма, настойчивости к условиям. И в конце это станет другом рождения мудрости. Энтузиазм, настойчивость. Вместе. Вера, потом настойчивость и в конце мудрость.
Donc, et il continua en disant, si tu médites sur l'impermanence et sur la mort, au début, premièrement, ça deviendra la raison qui fera naître la foi. Deuxièmement, ce sera au milieu la condition qui fera naître l'enthousiasme, qui te permettra de maintenir l'effort. Et troisièmement, ce sera l'ami qui permettra de faire apparaître la sagesse. Опять же, если ты будешь созерцать это непостоянство и зародишь его в своем потоке ума, вначале это станет причиной соискания дхармы, Соискание? поиска. Поиска. В середине это станет условием реализации дхармы, воплощения дхармы. И в конце это станет другом завершения, доведения до конца практики дхармы. Donc après, il continua en disant, si tu médites sur l'impermanence et sur la mort et que cette méditation entre dans ton flux de conscience, tout d'abord, en premier, ce sera la raison qui va te faire chercher le dharma. Ensuite, la condition sera celle qui te permettra de mettre en œuvre le dharma ou de le réaliser. Et ce sera en troisième l'ami qui te permettra d'atteindre la pratique finale du dharma. Опять же, если ты будешь созерцать это непостоянство и зародишь это понимание в потоке своего ума, то вначале это станет причиной развития настойчивости, подобной доспеху, панцирю. Настойчивости. Угу. Ну, энтузиазм того же. А в середине это станет условием развития настойчивости как бы действенной. Именно... В каком плане? Что она... настойчивость, подобная панцирю, это когда мы встречаемся со множеством каких-то условий, явлений, которые должны были бы вызвать в нас отвращение от практики, или усталость, или нежелание практиковать. Но вот это энтузиазм как бы отбрасывает все эти, защищает нас от всего дурного. Второй, он дает саму вот эту силу действия. И в конце это станет другом воплощения настойчивости, необратимой настойчивости. Donc, il continue en disant, si tu médites sur la mort et l'impermanence et que cette méditation entre dans ton flux de conscience, donc ce sera en premier la raison qui fera naître un enthousiasme, une persévérance qui sera similaire à une armure. Cela signifie que lorsque tu seras confronté à des situations qui pourraient faire naître une certaine fatigue par rapport à la pratique du dharma, ou plutôt faire naître un sentiment, on va se dire c'est pas important, on va pas continuer à pratiquer, eh bien cette armure, elle fera comme que ces obstacles ne tiendront pas, et elle repoussera finalement toutes ces idées et elle permettra de garder cette persévérance et cet enthousiasme intact. Après, en deuxième lieu, les conditions, ce sera que cette persévérance et cet enthousiasme, il sera plein de force et il permettra l'action. Et en troisième lieu, ça deviendra cet ami qui fera que cette persévérance et cet enthousiasme, ils ne pourront pas
ils ne pourront plus disparaître, il ne pourra pas y avoir d'effet de retour en arrière possible. То есть всем этим подчеркивается то, что размышление о непостоянстве смерти не является чем-то похожим на курс молодого бойца, о котором можно бы сразу позабыть после того, как мы закончили учебку, является чем-то очень важным как в начале, так в середине и в конце. И поэтому Цункапа и задает вот этот вопрос. Поэтому, что может быть значительнее памятования о смерти? Et donc tout cela souligne à quel point il est important de méditer sur l'impermanence et sur la mort, et que c'est important à tout moment, que c'est pas juste, on va pas, que ça doit être fait avec constance, au début, au milieu et à la fin. Et c'est pour cela que Tsongkhapa dit dans le texte et écrit, par conséquent, que peut-il y avoir de plus important que de se souvenir de la mort? На этом основании памятование о смерти восхваляется и многими сравнениями. Например, в Великой Нирване, Махапаринирвана Сутре, сказано: ну, тут в переводе из всех пашен наилучшая пашня осенняя. А как во французском? То же самое. Прямо. Самая большая пашня осенняя. Нет такого смысла, что из всех сельскохозяйственных работ самая значительная или самая большая, может быть, это осенний сбор урожая. Нет, здесь они говорят, что это вот самое, вот в объяснении, да, в комментарии, он говорит, это самое важное, потому что когда мы пашем землю после урожая, это мы готовим землю, мы ее удобряем и так далее, поэтому это самое важное. Перед того момента, когда будем сеять. Из всех пахот самое лучшее, самое важнейшее. Осенняя переворотка. Ну, да, вот. Наверное, может быть. Ладно. Из всех пашен наилучшая пашня осенняя. Ну, наверное, как бы из всех, опять же, вот этих пахотных работ самый важный, наверное, это в Великой Нирване, в Индии, во Франции также. Что? Именно осенние самое важное. Я не знаю, наверное. А они только один раз. Весной? Нет, только один раз мы перекорачиваем. Ну, как бы то ни было, наверное, в то время в Индии это было самым важным процессом вспашки. Про вот эту часть нигде ничего не комментируется толком. Из всех следов наилучший след слона. Вот тут имеется в виду, что, опять же, в оригинале там слово использовано не то слово, которое легко воспринимается именно как слон, а там слово, которое является общим, как-то одно слово, два смысла, как амоним? Синоним? Нет, это два слова с одним смыслом. Да, вот, это слово имеет смысл как слон, так и бык. Надеюсь, имеется в виду великий бык. То есть все-таки это слон. Опять же, из слонов это вожак стада. С одной стороны, это вообще как бы след самый большой имеется в виду из всех следов млекопитающих. А с другой стороны, вожак стада, он является очень многоопытным товарищем
и он ведет за собой все остальное этого стада. И он как бы прокладывает дорогу с одной стороны, с другой стороны он прокладывает дорогу именно там, где безопасно. И если мы в джунглях не знаем, куда нам идти, и нам встречается вот это, мы встречаем где-то следы этого вожака стада, то мы можем знать, что, следуя по этим следам, мы не упадем в какую-то пропасть, мы не утонем в реке и тому подобное. Как бы, за ним можно идти, это как бы самые лучшие следы. Из всех осознаваний наилучшее это осознавание непостоянства и смерти. То есть это осознавание и нас ведет к, то есть оно воплощает и нашу личную цель, то, что мы благодаря этому сначала обретаем благое рождение временное, затем достигаем и достижения нирваны, обретения нирваны, и памятованием, благодаря этому же памятованию мы взращиваем заботу о других и воплощаем цели других. Осознавание непостоянства смерти. Оно устраняет в 3 сферах всякое желание, неведение и гордыню. Donc ici maintenant, on reprend dans le texte avec des commentaires de Lama Tengon. Donc, on a été, par conséquent, que peut-il y avoir de plus important que de se souvenir de la mort? Cette idée est louée dans de nombreux ouvrages en ayant recours à différentes comparaisons, comme par exemple dans le Sutra du Grand Passage en Nirvana, où il est dit « De tous les labours, celui d'automne est le plus grand. De toutes les empreintes, celle de l'éléphant est la plus grande. De toutes les pensées, celle de l'impermanence et de la mort est la plus grande. Parce qu'elle débarrasse les 3 mondes, de tout attachement, ignorance et orgueil. » Donc ici, on avait une discussion sur le mot labour, le labour d'automne, puisque est-ce que la question était par rapport au mot tibétain, est-ce que ça signifiait on était dans la récolte ou dans le labour, et puis finalement, grâce aux différents commentaires, on s'est aperçu que c'était certainement, ça pouvait être le labour, et qu'à l'époque en Inde, ben, certainement que c'était celui d'automne. Et dans nos latitudes, c'est aussi certainement ce labour d'automne qui est important après les récoltes de l'été. Mais disons que c'est, on arrive au fait que voilà, c'est ce labour d'automne qui était le plus important. Après, pour toutes les empreintes, celle de l'éléphant est la plus grande. Dans le mot tibétain, ça peut correspondre, donc le sens du mot peut être éléphant, mais c'est aussi ça peut aussi être un taureau, mais un grand taureau. Ça peut correspondre aux deux, et bien évidemment que ce soit l'un ou l'autre, ce sont des animaux qui vont mettre une empreinte profonde, mais ça a aussi la signification ici, c'est un animal qui va être le chef d'un troupeau, qui va être le meneur. Et l'animal qui mène, qui va être le chef de meute ou le chef d'un troupeau, c'est celui qui va être souvent le plus expérimenté et le plus sage. Donc le troupeau va le suivre puisqu'il va l'emmener en principe sur une voie qui sera sûre, dans laquelle il n'y aura pas d'obstacles dangereux. Ça veut dire que si l'on se retrouve dans la jungle et que l'on suit l'empreinte, que l'on voit l'empreinte la plus profonde, qu'on peut la suivre sans danger et qu'on peut emprunter ce chemin en étant sûr. Après, de toutes les pensées, c'est celle de la permanence et de la mort est la plus grande.
cela signifie que grâce à cette pensée, nous allons pouvoir tout d'abord réfléchir à notre renaissance, après penser sur comment on va atteindre le nirvana, et cela va aussi permettre en troisième lieu de penser aux autres et de prendre soin de tous les autres êtres. Et c'est pour cela que cette pensée permet de débarrasser les trois mondes de tout attachement, ignorance et orgueil. Также оно восхваляется как молот, сразу разбивающий все омрачения и дурные поступки, великие врата в полное осуществление благополучия и так далее. Et donc, maintenant on continue dans le texte, cette pratique est louée en étant comparée à un marteau qui d'un seul coup fait voler en éclats toutes les perturbations mentales et actions nuisibles, ainsi qu'à la voie royale qui mène à la réalisation du véritable bonheur. И в отделах, это имеется в виду Удана Варга, Удана Варга, как бы, ее тхировадинский вариант давно переведен на европейские языки и известен как Дхаммапада. Это, собственно, и есть вот этот текст отделы, который здесь называется. А вот следующая цитата это Великая нирвана, да? После Великой Нирваны. И в отделах. В отделах, да. А как на французском его назвали этот текст? Les versets de la doctrine. Как? Versets de la doctrine. Версет, что? Слова, короткие слова от Харви. Да, ну это будут афоризмы. стихи. Ну да. Вот, это она имеется в виду, это Удана Варга, это то же самое, что от Дхаммапада, ну почти то же самое, что от Дхаммапада, просто Дхаммапада она покороче чуть-чуть, и это тхировадинский вариант этого же текста, Дхаммапада. То, что какое-то время даже как Библия буддийская выдвигалась, небольшая книга, в которой как бы все о буддизме. На самом деле это слова Будды, но сказанные в разное время, в разных местах, при разных условиях, и позже скомпилированные архатом по имени, так, это у нас Дхарматара, по-моему. По-моему, Дхарматара это был. Потом проверить можно. Вот. И в этих отделах говорится: тело вы воспринимаете чашей глиняной подобным. То есть так же, как глиняный сосуд пуст внутри, также и наше тело не содержит чего-то то есть так, что пусто, можно сказать, с одной стороны. С другой стороны, самая вот эта ближняя аналогия – это металлические сосуды при падении еще как-то держат удар, а глиняная посуда, она легко разбивается. Также и тело является очень хрупким. Как мираж осознавайте все явления бытия. То есть это то, как относиться ко всем явлениям, то есть все пусто, подобно иллюзии, подобно миражу, подобно как звезды, то есть звезды горят только, видны только тогда, когда нет источника света, как солнце, подобно росе и так далее. И цветочное оружие Мары сломится при этом. Даже сам владыка смерти не увидит вас тогда. То есть, если вы обретете вот это понимание, истинное видение Дхарматы,
постижение пустоты, постижение бессамости, Мгм. то таким образом вы сможете вырваться из когтей смерти или из клыков смерти, можно сказать. Он вроде, да, в клыках держит, не только в когтях. Ну да, 4 клыка. Donc ici, on va... Цветочное оружие Мары, то есть вы обретете понимание того, иллюзорности явления, опять же. Это имеется в виду. То, что это полное избавление от привязанности имеется в виду. И только вот, как вы сказали, это они называются Дхаммапада. Дхаммапада. А до этого это вот другое название вот эти. Удана Варга. Удана Варга. При этом в нашем каноне Удана Варга присутствует как внутри слов Будды, ну так как это ведь компилировано из слов Будды, так и в комментарии на слова Будды, так как это ведь компилировано человеком. То есть как отдельное произведение, это все-таки было создано человеком. Поэтому у нас это и в обоих частях. В южном каноне оно относится только лишь к слову Будды. Это как бесспорно слово Будды. Donc, ici, on va avoir des citations, des versets de la doctrine qui portent le nom de Udana Varga dans notre canon, qui sont les paroles de Bouddha ainsi que les commentaires, et dans les doctrines du Sud, on les appelle, ce sont les paroles de Bouddha qui sont compilées et qui sont intitulées Dhammapada. Et donc, dans ces versets, ici on les traduit, donc ce sont les versets de la doctrine, il est dit: voir ce corps comme un pot d'argile, et de même voir tous les phénomènes comme un mirage. Cela a raison des armes déguisées en fleurs de marin, et vous allez là où le Seigneur de la mort ne peut jamais vous trouver. Donc ici, la comparaison, le pot d'argile, quelle va être la comparaison? La comparaison, c'est le pot d'argile, il est vide à l'intérieur, tout comme notre corps est vide. Et le pot d'argile, il est aussi, cela souligne la fragilité de notre corps, parce que si un pot en métal tombe, il ne va pas se casser. Par contre, un pot d'argile, s'il tombe à terre, il est fragile et il risque de se briser. Et cela souligne également la fragilité de notre propre corps. Après, de même, voir tous les phénomènes comme un mirage, cela rappelle sur le fait qu'il faut voir tous les phénomènes qui sont tous comme une illusion. Tous les phénomènes sont comme, par exemple, les étoiles qui ne sont visibles que lorsque le soleil est absent, et que tous ces phénomènes ne sont qu'illusions. Ensuite, lorsque le fait de voir ce corps comme un pot d'argile et de voir tous les phénomènes comme un mirage, cela a raison des armes déguisées en fleurs de marin. Donc si on a cette compréhension, cela va nous permettre d'avoir cette compréhension totale de la vacuité, de la véritable nature des phénomènes, qui nous permettra d'échapper au croc de la mort. Et cela nous permet également le fait de voir le caractère illusoire de ces fleurs, ça nous permettra de nous libérer de l'attachement. И далее. А в французском есть такое «и далее»? Да. Прям далее. Да. А что? Ну, и далее подразумевается в тексте, да? Да, но это ведь неправильно. Не знаю тогда. Потому что, у Цункапа написано просто вот так сказано и еще вот так сказано. Но нет слова «далее».
Потому что предыдущее четверостишее, оно в 18 главе находится, а последующее четверостишее в 1 главе одного и того же текста. То есть невозможно сказать, что это далее. Это ведь ранее было. А здесь нет, а здесь они написали в комментарии, они просто написали в этом же тексте также написано. Вот так правильно будет. Далее немножко как-то, ну, как это далее, если оно ранее? Ну да, понятно. Donc là, Ну ладно. En fait, là, il y a un petit problème de traduction dans le russe. Ils mettent « et plus loin » dans le même texte, alors qu'en fait, dans le tibétain, ce que ça signifie, c'est que c'est dans le même texte des versets de la doctrine qu'il est écrit, et on va voir le deuxième, les vers suivants, mais c'est pas dans l'ordre, parce que le texte l'extrait du texte qu'il va citer maintenant se trouve avant dans les versets de la doctrine que la comparaison avec le pot d'argile. Donc voilà. Donc en fait, dans le même texte, il est dit Ну ладно. Увидав, что старость и болезни, зачем поменяли порядок, не могу понять. Сначала старость, потом болезнь должно быть. Смерть, крадущую, старость, болезни, приносящие страдания, а смерть, крадущую сознание. Стойкие, или бодисаттва зачем? Стойкие тут подразумевает, это ведь не только махаянский текст. То, что под стойкими, в комментарии стойкие, то есть бодисаттвы, есть такое. Но это вставил Басочи Гялсен, он имел в виду это как бы махаянский комментарий на этот текст. Но это ведь общий текст. Здесь не только бодисаттва имеется в виду, тут имеется в виду все практикующие, все, кто следует этим путем, вступившие на путь. То есть и Шравака, и Пратика Будда могут быть подразумеваться. Стойкие покидают дом, тюрьму, а обычные селяне дом оставить не способны. А здесь они вот дом, тюрьму, а вот по французскому переводе у них именно подразумевается дом как семейная жизнь, они перевели. А дом и семья это синоним. Домашний очаг, семейный, все домочадцы. Дом подобный тюрьме, опять же. Семья подобная тюрьме. Семейность. Donc ici on arrive donc le verset suivant dans lequel il est dit: ayant vu le vieillissement, la souffrance et la maladie et la séparation du corps et de l'esprit quand survient la mort, ceux qui sont résolus abandonnent la vie de famille, cette prison, mais rares sont les êtres mondains ordinaires capables d'abandonner le désir. Donc ici dans les traductions, il y avait certains commentaires, parce que comme on l'a dit, ce texte, il y a deux versions de ce texte, mais qui s'adressent également aux pratiquants, que ce soit du petit ou du grand véhicule. Donc ici, quand on parle des plus résolus, ça s'adresse à tous les pratiquants qui suivent la voie, alors que dans certains, et ça ne peut pas être que les bodhisattvas, ça peut être, peu importe le pratiquant.
mais ce sont ceux qui suivent la voie. А вообще вот это четверостишее, оно вместе с другими, которые, ну, наверное, через 2 недели, да тут дойдем или через неделю, может быть, были провозглашены Буддой в тот день, когда проходила кремация Гаутами, кормилицы его, Сиддхарты. В тот день... Кормилица Сиддхарты. Ну, да, матушка Майя-Деви, она умерла практически сразу после родов, через несколько дней. И Сиддхарту скормила Гаутами. Матушка Гаутами, ее иногда звали, ну, почтительно, она все-таки княжеского рода, обращались к ней владычица 3 миров, княгиня 3 миров, владычица всех существ, Ягудаму. И тогда, ну, на ее этих, так сказать, похоронах присутствовало много народу. Много людей выражало скорбь, печаль, плакали. Будда был спокоен, несмотря на то, что это как бы его кормилица. И, ну, с мирской точки зрения, ведь считается, что тут, раз его кормилица умерла, он же должен там стенать, плакать, это волосы на голове рвать, наверное, биться головой обо что-то там, еще что-то, как-то выражать это. А он спокоен. И тогда один из его, наверное, 6 ближних учеников, Удаги, его Удаги звали, подошел и спросил, как так? Как это, ведь умерла твоя кормилица, а ты сидишь спокойно, почему ты не плачешь? Вот тогда он и провозгласил эти слова. Вот, там вот дальше, эти, да? Не только эти. Они в серединке будем находятся примерно. Примерно. Осознавая, что уйдут, покинув свои тела, все те, кто родился или родится, тлен разрушит тело, согласно Дхарме, мудрый пусть живет. И увидав, что старость и страдания, несущие болезни, и смерть, крадущую сознание, стойкие покидают дом, тюрьме подобный дом, семью, а обычные миряне дом оставить не способны. Ну да, подождите, 1.26. Это понятно, все. 1.27. И... Да. Сейчас. Подождите, я его нашла. Excusez-moi, je recherche le... Donc en fait, ce quatrain, de même que certains autres que je vais lire après, on étudiera la semaine prochaine ou dans 2 semaines, ont été prononcés par Bouddha le jour de la crémation de Gautami, qui était, qu'on appelait aussi la reine de tous les êtres, et qui était en fait la nourrice de Siddhartha, puisque lorsque, à sa naissance, sa mère était morte. Et en fait, ce qui s'est passé, c'est que ce jour-là, le jour de sa crémation, il y avait beaucoup de monde, il y avait beaucoup de personnes qui exprimaient leur chagrin, qui pleuraient, qui s'arrachaient les cheveux, alors que le Bouddha, il était
extrêmement calme, alors que c'était quand même sa nourrice, celle qui l'avait nourrie, qui était... Это в Шравасти было. Hein? В Шравасти было. Это было рядом с городом Шравасти. Ah, et ça se passait à côté de la ville de Shravasti. Donc, lui, il était calme, et puis un de ses proches disciples, un de ses 6 proches disciples, celui qui s'appelait Udagi, demanda au Bouddha, mais il dit, mais comment ça se fait? Pourquoi est-ce que tu ne pleures pas? Pourquoi est-ce que tu n'exprimes pas ta tristesse? Et c'est là qu'il a dit, donc, ce qu'on verra dans 2 semaines, voilà, ayant vu, où que vous alliez, il n'est nulle part où la mort ne peut pénétrer, ni sur la terre, ni dans le ciel, ni au plus profond de l'océan, ni tout là-haut dans la montagne. Ayant vu que tous et chacun, ceux qui ont été et ceux qui seront, abandonnent leur cœur et poursuivent leur chemin, le sage s'effraie, suit le dharma et mène la vie pure. Et là, on revient là où on en est dans le texte. C'est la suite de ce verset, et c'est ce que le Bouddha a dit à ce moment-là. Ayant vu le vieillissement, la souffrance et la maladie, et la séparation du corps et de l'esprit quand survient la mort, ceux qui sont résolus abandonnent la vie de famille, cette prison, mais rares sont les êtres mondains ordinaires capables d'abandonner le désir. Короче говоря, время осуществления цели человека только то, когда обретено особенное свободное положение. То есть, когда наше рождение человеком не только является рождением в числе людей, но и наделенное всеми качествами человека, который имеет возможность практиковать дхарму. То есть это и умственные способности соответствующего уровня, и доступ к информации, к знаниям является беспрепятственным. То есть вот это является единственные, только такие моменты, такие периоды жизни человека являются осуществлением цели рождения человека. Et en bref, donc on reprend dans le texte avec un commentaire de la Maten Gon. En bref, le seul moment où l'on réalise les objectifs de bonheur et de béatitude d'un être humain, c'est lorsque l'on a atteint les libertés et attributs de corps humain. Et ce que cela signifie, cela veut dire, c'est lorsqu'on atteint, on a une renaissance humaine, mais en même temps qu'on est dans des conditions qui nous permettent de pratiquer, c'est-à-dire qu'on est dans une situation qui nous donne accès sans obstacle aux informations et que l'on a en soi les capacités physiques et intellectuelles qui nous permettent de pratiquer. Большинство из нас, то есть существ в сансаре, обычных существ, которые еще не стали Буддами, пребывают в дурной участи. А если некоторые и приходят в счастливую участь, то большей частью в несвободные состояния. То есть подавляющее большинство существ в сансаре находится в 3 низших уделах. Если кто-то рождается в высших уделах, то даже если это рождение в мире небожителей, зачастую это рождение в мире богов-долгожителей, которые обладают очень долгой продолжительностью жизни, но вся эта жизнь
в течение всей этой жизни они находятся в как бы одурманенном состоянии, не способны практиковать дхарму. Либо же они заняты какими-то другими очень важными какими-то делами, этими божественными интригами и всякой другой ерундой. А если это рождение в мире асуров, то они опять же заняты войнами, интригами. Если это рождение среди людей, то и здесь среди людей число тех, кто хотя бы желает, интересуется тем, чтобы как-то развить себя, это ведь подавляющее меньшинство, их настолько мало, что в принципе на уровне какой-то погрешности можно сказать, что их нет. И таким образом получается, что большинство все-таки находится в несвободном состоянии. Большинство из нас. Donc, on reprend dans le texte avec un commentaire. La majorité d'entre nous se trouve dans des états d'existence inférieure, et si certains arrivent à une renaissance supérieure, le plus souvent, elle n'est pas libre. Qu'est-ce que ça signifie? Ça signifie que les êtres, la majorité, les êtres se trouvent dans le samsara, et dans le samsara, ils ne sont pas libres. Et en fait, dans le samsara, la majorité des êtres se retrouvent dans les mondes inférieurs, et quand bien même ceux qui se retrouvent dans les mondes supérieurs, donc ceux qui se retrouvent dans le monde des dieux, eh bien, certes, ils ont une longue vie, mais pendant cette vie qui est longue, ils ont très souvent pas la possibilité de pratiquer le dharma parce qu'ils se sont très occupés. Soit ils sont très occupés, ils ont plein de choses à régler, plein d'intrigues, ou bien ils se trouvent dans un état un peu d'état de béatitude qui fait qu'ils n'arrivent pas à se mobiliser pour pratiquer. Après, dans le monde des asuras, lorsqu'on a ce type de renaissance, on se retrouve complètement occupé pour guerroyer et de nouveau pris par des intrigues qui ne nous donnent pas la possibilité de pratiquer. Et lorsque l'on a une renaissance dans le monde des humains, ici, il va y avoir un tel petit nombre de personnes qui vont pouvoir avoir accès à la pratique, qui vont développer la pratique. Finalement, ce nombre, il est minoritaire. Donc c'est ça qui fait dire que le plus souvent, cette renaissance supérieure, elle n'est pas libre. Поэтому большинство из нас не находят возможности практиковать дхарму. Но если немногие, обретшие положение, позволяющие практиковать, тем не менее, должным образом не практикуют дхарму, то в этом полностью виновата мысль «еще не умру». Поэтому склонность верить, что не умрешь, это дверь всякого упадка, а ее противоположность, памятование о смерти, это дверь всякого благополучия. Et on continue dans le texte, et c'est pour cela que l'on n'a pas l'occasion de pratiquer le dharma. Mais même si le tout petit nombre qui a atteint, le nombre d'êtres ayant atteint l'état leur permettant de pratiquer le dharma, mais ils ne le font pas comme ils le devraient, la faute en revient à l'idée suivante, c'est cette idée que l'on a où l'on se dit « je ne vais pas encore mourir ». Et c'est pour cela que cette tendance de croire que l'on ne va pas mourir est la porte d'entrée à tous les malheurs, alors que son opposé, la pleine conscience de la mort, est la voie, la porte d'accès à tout ce qui est vertueux et magnifique. Итак, не думайте об этом памятовании о смерти, что это практика для тех, кто не способен осваивать другой, глубокой дхармы. Или же, хотя и следует его осваивать, но буду осваивать лишь в начале, немного, а постоянно практиковать его не стоит. Убедившись всем сердцем, что оно необходимо и в начале,
и в конце, и в середине. Осваивайте его. Пишет Цукав. Et on continue dans le texte. Et vous ne devez pas penser que le fait d'avoir cette pensée concernant la mort à l'esprit est le propre ou la pratique de ceux qui ne sont pas capables de faire de méditation plus profonde ou ne sont pas capables d'étudier de sujets plus profonds. Ou bien, encore, il ne faut pas se dire qu'il faut intégrer cette pensée, mais elle n'est utile qu'au début. Et il suffit de l'avoir un tout petit peu à l'esprit et il n'est pas utile de la pratiquer tout le temps. Une fois que vous êtes convaincu de tout cœur que c'est indispensable au début, à la fin, et vous devez l'intégrer complètement, écrits sont capables. Au début, à la fin et au milieu. Vous devez l'intégrer complètement, dites sont capables. Ну, пока на этом прервемся. Donc aujourd'hui, nous allons nous en arrêter là.